Добрый день, мои дорогие! Добро пожаловать ко мне на кухню! Сегодня готовлю торт «Спартак». Торт «Спартак» очень часто называют медовым Наполеоном. И действительно, эти торты очень похожи. В этом торте тоже большое количество тонких коржей, но они медовые, и заварной крем. А торт получается просто замечательным. Итак, давайте начнем готовить. Для теста нам понадобится 100 грамм меда, 50 грамм сливочного масла, одно куриное яйцо, 200 грамм сахара, 20 грамм какао-порошка, 70 миллилитров молока, 400 грамм муки и 1 чайная ложка соды. Я возьму не гашеную, но как вариант соду можно предварительно погасить лимонным соком либо уксусом. Сливочное масло растапливаем. Молоко нагреваем до очень горячего. Горячее молоко вливаем в какао-порошок и размешиваем. В результате у нас получается вот такая красивая шоколадная масса. Мед перекладываем в глубокий ковшик. Ставим на плиту и нагреваем до очень горячего. Кипятить не нужно, температура примерно 60-70 градусов Цельсия. В горячий мед всыпаем соду и размешиваем. В результате получается вот такая красивая, воздушная, легкая медовая пенка. И попутно хотела сказать, что я использовала не гашеную соду, поскольку у меня натуральный мед. Он выступает естественным гасителем соды, в нем есть кислота. Если вы будете использовать искусственный мед, то соду можно предварительно погасить уксусом либо лимонным соком, для того, чтобы коржи не имели содового привкуса. Вот такая в результате получается очень легкая, вкусная, красивая медовая пенка. И сразу же, не дожидаясь, когда медовая пенка остынет, начинаем замешивать медовое тесто. Начинаем с того, что яйцо слегка разбалтываем венчиком. Постепенно всыпаем сахар, размешиваем. Вливаем растопленное сливочное масло. Добавляем медовую пенку. Подготовленное какао. Напомню, что мы его заварили молоком. Вот такая в результате у меня получилась совершенно не густая, жидковатая шоколадно-медовая масса. И далее постепенно добавляем муку, замешиваем не густое, мягкое тесто. Начинаем замес теста прямо в миске, просеиваем муку и размешиваем. Сначала мне удобно размешивать венчиком, а по мере того, как тесто начнет густеть, я возьму ложку. А когда оно уже станет таким густым, что с трудом будет проворачиваться ложкой, я перейду на рабочую поверхность. И попутно еще раз хочу напомнить, что мука везде разная, и поэтому по рецепту нужно 400 грамм муки, но вам может понадобиться чуть больше. Ориентируйтесь в первую очередь не на цифры, а на консистенцию теста. Вот тесто у меня уже стало достаточно густым, но с трудом проворачивается ложкой. Переходим на рабочую поверхность. Просеиваем всю оставшуюся муку, выкладываем сверху тесто и вот такими аккуратными складывающими движениями замешиваем мягкое тесто. Вот такое тесто мне получилось в результате. Оно липковатое, мягкое. Но ничего страшного в этой липкости нет, зато коржи у нас получатся мягкими. С липким тестом всегда можно договориться, подсыпав лишней муки.
а вот плотное тесто исправить довольно проблематично. Тесто делим. Я поделила тесто на 8 частей. В результате мне получилось 12 коржей диаметром 20 см. 4 коржа я раскатала из остатков. Каждый кусочек теста подкатываем, складываем на тарелку. Накроем, чтобы тесто не заветривалось, чтобы сверху не образовывалась корка. Оставляем тесто на рабочем столе, никуда его не убираем и сразу же начинаем раскатывать коржи. Раскатывать коржи я буду на листе бумаги для выпечки. Просто так проще и удобнее. Если у вас бумаги нет, то вы можете раскатывать на рабочем столе и переносить коржи на противень при помощи скалки. Слегка подпыляем лист мукой, выкладываем первый кусочек теста и раскатываем. Я раскатывала скалкой для мастики, поскольку к такой скалке медовое тесто меньше прилипает и раскатывать легче. Но если у вас такой скалки нет, берите ту, которой обычно пользуетесь. Здесь подойдет любая скалка. Я раскатываю коржи очень-очень тоненько, практически до прозрачности, но толщина раскатки на ваше усмотрение. Можно раскатать и немного потолще. Из раскатанного теста вырезаем корж. Я вырезала при помощи крышки, диаметр крышки 20 см. Обрезки теста собираем, убираем. Их можно будет опять потом раскатать. Корж густо накалываем вилкой и выпекаем в предварительно разогретой до 170-180 градусов Цельсия духовке до готовности. Пекутся коржи очень быстро, буквально 5-7 минут. Коржи темные, шоколадные, поэтому визуально определить готовность коржа затруднительно. Я обычно определяю легким надавливанием на середину. Если палец не проваливается, корж готов. При выпечке первого коржа можно засечь время и остальные коржи печь ровно столько же. Свежеиспеченный корж сразу же снимаем с бумаги для выпечки. Снимается он очень легко, без всяких проблем. Пока корж горячий, он мягкий и пластичный, легко гнется. Но когда остынет, он будет хорошо держать форму. Эта пластичность пропадет, поэтому очень важно коржи остужать на ровной поверхности. Остывшие коржи можно складывать стопочкой. До того, как коржи остынут, складывать их стопочкой очень не рекомендую, поскольку они могут склеиться. Освободившийся лист бумаги можно опять использовать для раскатки и выпечки очередного коржа. В самом конце оставшиеся после раскатки коржей обрезочки теста я тоже тонко раскатала, испекла и размяла в крошку. Это я оставила за кадром. Итого из этого количества теста у меня получилось 12 тонких коржей диаметром 20 см и крошка для украшения торта. Для крема нам понадобится одно целое яйцо и 2 желтка. 2 белка я буду использовать для украшения торта. 150 грамм сахара, 250 грамм сливочного масла, 30 грамм муки, 10 грамм кукурузного крахмала. Если нет кукурузного, можно взять картофельный крахмал, либо взять вместо крахмала муку, то есть всего взять 40 грамм муки. Пакетик ванильного сахара, вес пакетика 10 грамм и 650 мл молока. Смешиваем муку и крахмал. Муку и крахмал разводим холодным молоком до жидкого-жидкого теста. Постепенно добавляем холодное молоко, размешиваем. Следим, чтобы тесто было однородным, без комков. Все оставшееся молоко переливаем в кастрюльку. Сюда же всыпаем примерно половину подготовленного сахара и ставим на плиту. Нам нужно, чтобы растворился сахар, а молоко нагрелось практически до кипения. Кипятить не нужно. Пока молоко нагревается, взбиваем яйцо и желтки с сахаром. Постепенно добавляем сахар, взбиваем. Сюда же всыпаем ванильный сахар и добавляем разведенную муку и крахмал. Размешиваем. Снимаем с плиты горячее молоко и постепенно, не прекращая размешивания, тонкой струйкой вливаем горячее молоко в яичную смесь. Переливаем обратно в кастрюльку и идем к плите уваривать.
Увариваем на быстром огне при постоянном интенсивном перемешивании. До кипения доводить не нужно. Максимальная температура 82 градуса Цельсия. Варим до загустения. Для того, чтобы смесь не перегреть, я периодически кастрюльку сдвигаю на край плиты, не прекращая перемешивания, и затем ее опять возвращаю на огонь. Густеет довольно быстро, на все про все минут 5-7. Снимаем с огня, и сейчас на рабочем столе я поподробнее покажу консистенцию. Вот такая консистенция. Сейчас крем горячий, поэтому он не очень густой. Когда остынет, станет значительно гуще. Линия, оставленная на тыльной стороне ложки, не стекается. Значит, крем мы достаточно уварили. Сразу же переливаем крем в миску. Чтобы сверху не образовалась корка, либо накрываем крем пленкой, кладем пленку прямо на поверхность крема, либо периодически подходим и перемешиваем. Дадим крему полностью остыть до комнатной температуры. Украшать торт я буду безе. Для безе я возьму 2 оставшихся от приготовления крема белка и сахар. По правилам сахара берется в 2 раза больше по весу, чем белка. У меня было 65 грамм белка, я взяла 130 грамм сахара. Для безе сначала взбиваем белки, пока без сахара. Взбиваем до мягких пиков. Затем постепенно добавляем сахар и взбиваем с сахаром до устойчивых пиков. То есть до такого состояния, когда на поверхности белка можно сформировать пик, и при этом он будет хорошо держать форму. И практически до полного растворения сахара, то есть при растирании не должны ощущаться крупинки сахара. Вот так выглядит устойчивый пик. Емкость со взбитыми белками можно совершенно спокойно перевернуть. Противень застилаем бумагой для выпечки и при помощи 2 столовых ложек отсаживаем вот такие большие плюшки. Придаем им форму. Выпекать безе я буду при температуре 130 градусов Цельсия. Напомню, что обычно безе выпекают при 100-110 градусах. Я буду выпекать при более высокой температуре, для того, чтобы безе получились не белоснежными, как вы их сейчас видите, а приятного кремового цвета. Поскольку весь торт у меня в медово-теплых тонах, и такие кремовые безе, на мой взгляд, будет смотреться на нем более органично. Сформированные безе слегка посыпем сахарной пудрой и ставим в разогретую духовку. Пекутся безе примерно минут 40. Они должны стать легкими, сухими и легко отделяться от бумаги для выпечки. Дадим безе полностью остыть. Заварная основа для крема у меня остыла. Как видите, она стала значительно более густой. Заканчиваем приготовление крема. Сливочное масло нужно заранее достать из холодильника и дать ему согреться. Оптимальная температура масла 20 градусов Цельсия. Сначала взбиваем сливочное масло. И затем во взбитое масло, не прекращая взбивания, малыми порциями, буквально по столовой ложке за раз, будем добавлять заварную основу. Крем периодически подбираем со стенок посуды, для того, чтобы у нас крем получился однородным, без непромеса. После того, как вся заварная основа будет добавлена, проработаем крем-миксером еще буквально пару минут, и наш крем готов. Он получается легким, нежным и очень-очень вкусным. И нам останется только собрать торт. Раскладываем коржи на рабочем столе. Один корж у нас будет без крема, поэтому его откладываем в сторонку. На остальные коржи раскладываем крем. Небольшое количество крема, примерно как на 1 корж оставьте, он нам понадобится для того, чтобы промазать, выровнять торт по бокам. И далее собираем торт обычным способом, горочкой, промазывая коржи кремом. Сейчас коржи довольно плотные, они хорошо держат форму, но когда торт пропитается, они будут очень-очень мягкие. Лопаточкой распределяем крем по поверхности коржа
Периодически торт вот таким образом уплотняем. Выкладываем последний корж, он у нас без крема. Еще раз торт уплотняем. Оставленным кремом промазываем бока торта. И просыпаем борта торта крошкой. Наводим порядок. Щеточкой сметаем лишнюю крошку. Следим, чтобы крошки не было на верхнем корже, поскольку мы будем заливать этот корж глазурью, и крошка нам здесь совершенно не нужна. Убираем торт примерно на полчаса в холодильник. Для глазури нам понадобится 100 грамм шоколада, 60 грамм сливочного масла. Здесь мне половина нормы, то есть 50 грамм шоколада, 30 грамм сливочного масла. Шоколад и масло растапливаем любым удобным для вас способом. Можно на водяной бане, можно в микроволновой печи, но очень аккуратно, чтобы не перегреть шоколад. До однородной массы. И сначала глазурь я окуну безе. Делать это не обязательно, можно просто безе выложить на торт, залитый глазурью, но мне кажется, что в таком варианте торт получается аккуратнее и красивее. Безе пока выкладываем на решетку. Добавляем оставшуюся половину порции шоколада и масла. То есть я добавила 50 грамм шоколада, 30 грамм масла. Опять аккуратно растапливаем до образования однородной массы. Достаем из холодильника торт. Выливаем глазурь на середину коржа и аккуратно лопаточкой разравниваем. Сначала разравниваем глазурь по всей поверхности коржа, не доходя примерно сантиметр-полтора до края. И поскольку я хочу, чтобы на торте у меня были шоколадные подтеки, я буду вот таким образом сгонять лопаточкой глазури вниз. Форма подтеков будет напрямую зависеть от температуры глазури. Чем выше температура глазури, тем тоньше и длиннее подтеки, чем ниже, тем они короче и толще. Художественно раскладываем безе сверху, и наш торт готов. Медовому торту нужно обязательно дать пропитаться. Поэтому убираем торт в холодильник часов на 5-6. Считается, что медовые торты вкуснее на следующий день. Я обычно пеку медовый торт с вечера и оставляю в холодильнике на целую ночь. И на утро он вкусный и мягкий. Можно всех звать к чаю. Итак, наш медовый торт «Спартак» готов, и мне остается традиционно вам пожелать приятного чаепития. Приготовьте, попробуйте. Очень надеюсь, что он вас удивит и порадует. Спасибо, что были со мной, смотрели видео, и всего вам самого-самого доброго. До новых встреч, до новых видео.